Наверное, дал промашку сегодня. Сапоги взял не резиновые. Даже не знаю, как я колокольчики цеплять буду. Ну там смастырил, сейчас покажу. С камушков настелил подход. Вот так вот, что-то пасмурно стало, было солнечно. Здесь на берегу вроде народу не сильно много. Справа от меня там микроавтобус какой-то стоит. И там народу человек 5. Вот моя удочка. И вот так вот я придумал, чтобы ноги не замочить. Камней набросал. Колокольчики одевать. Все. Здесь в коробочке опарыши белые, крупные, пакетик. Ведерко с кашкой. Вот так вот. Вроде бы все правильно. Ну а дальше посмотрим. Приехал я с ночевкой. Сейчас развожу огонь и ставлю на него мой котелок. Буду варить суп. Сразу хотел показать. Вот такой вот умывальник кто-то сделал из полторашки на дереве. Ну, по-моему, креативно. Насчет как функционально или нет, не знаю. Вот такой вот умывальник самодельный. Машина пыльная вся, пока доехал по полям, по этим по лесам. Так, стол. Сегодня у меня практически багажник пустой. Мой ящик рыболовный. Да и то его можно было весь не брать. Для сегодняшней рыбалки там половина лишнего, если даже не больше. Такую еще взял удочку. Маховую. На всякий случай. Посмотрим, не знаю, пригодится или нет. Здесь у меня кан для рыбы. Кукурузу взял. Ну и пакет для мусора. Вот. Ну, по мере возможности буду показывать все остальное. Продолжаю налаживать быт. Постепенно так вот уже берег преображается. Костровище вот, например, выложил из камней. Несколько поленьев туда забросил. Разжигать буду попозже, наверное, когда темнеть начнет. Дров взял немного, запас небольшой. Так чисто символически, не чтобы погреться, а чтобы для души дымка понюхать. Они сухие, сгорят очень быстро. Возможно, на час хватит от силы. Запас воды, например, вон там мой стоит. 5-литровая бутылка. Столик уже установил. Удочка уже полчаса как заброшенная. Поклевок пока еще не было ни одной. Сильный ветер, поэтому возможности снимать пока что нету. Приветствую всех любителей рыбалки и вылазок на природу. Небольшой видеоролик о моем рыбацком котелке. Это костровая моя посуда для приготовления пищи. Вот здесь он в пакете завернут у меня. Крышка не закрывается, потому что он полный. Полностью копоть смыть не удалось. Да и я такую цель и не преследовал. Крышка. Она же тарелочка. Ну и вкратце покажу, что сегодня я с собой сюда положил. Принес. Мужской парфюм вот такой. Не пьянки ради здоровья для. Больше чем уверен, что у каждого, у второго или третьего рыбака это с собой имеется. Просто это остается за кадром и никто не показывает. Мне прятать нечего. Такая небольшая булочка черного хлеба. Банка тушенки, без нее никуда. Сегодня из нее будет приготовлен суп. Кого заинтересовало, полную версию рыбалки можно будет посмотреть на моем канале. Она уже, скорее всего, или вышла, или выйдет после этого ролика. Вот такой вот борщ в пакете. 3 порции. Ну, как правило, половина съедается с вечера, половина на следующий день. Я тем более все-таки сегодня с ночевкой. Супчик. Ну и самое главное в котелке — это ложка. Без нее поесть не получится. Вот такой нехитрый наборчик для рыбалки. Все остальное было отдельно.
картофель, морковка, лук для зажарки. Ну и там по мелочам зелень. Вот такое содержимое котелка сегодня для рыбалки. Значит, они сейчас тут... Значит, большой рыбы что-то нету. Задолбают. Короче, вот первый улов. Первая поклевка. Такая маленькая, но клюнула так, как будто там какой-то ясь, блин, клевал, точно. Колокольчики так зазвенели, что я аж бегом побежал быстрее к удочке. Так, поклевка. Хаба! Опять поди, это мелочь. Клюет. Да точно сейчас опять, наверное, или уклейка, или еще что-нибудь. Не даст она так сегодня порыбачить-то. Дергать будет. Вообще ничего нету. Все по плану идет. Зажарочка готовится. Лучок, морковочка. Сковородка так и хочет опрокинуться. Горелка неустойчивая. Вот золотистый цвет уже вот такой. Нормально. Что тут у нас? Картошечка. Не кипит еще? Да нет еще. Не кипит. Вот картошечка уже варится. Ложка складывается постоянно. На улице уже вечер. 11 час, сентябрь месяц, рано темнеет. Огонек потрескивает вот так вот. Чтобы весь колорит вечера передать и костра, вот так фонарик уберу в сторону. По-моему, так лучше, да, чем с фонариком. Однозначно лучше. Дрова сосновые, искры летят. Так. Собственно говоря, борщ надо перемешать. Лавровый листик еще кину.
3 штучки. Дымят так сильно дрова сосновые. Так, ну вот, борщ становится борщом. Цвет красный такой приобретает. Тушенку, наверное, пока еще рано, попозже. Отлично. Я что-то не пойму. Это что-то не я. Ничего страшного. Все равно интересно, что там трава нацеплялась, да? Забагрил, блядь. О, глаза красные. Лезь. Лещ! Первый лещ. Лёх, вот такие маленько. Да хороший какой лопать, блин. Ну все, с почином. А ты видал глаза, какие красные у него? Это что, в свете фонаря так, что ли? Нет, не забагрил, он клюнул, смотри. Прям Да, я увидел. четко за губу, за верхнюю. Слушай, ну хороший прям, ну. Ну, это уже Гляди. Вообще прям. почти под килограмм, наверное. Ну хороший, хороший. А шел вообще еле это. Я говорю, как будто это чебак какой-то. Ну вот, наконец-таки супчик сварился. Не первый лещ уже пойман. Здорово, картошечка проварилась. Чесночок. Небольшое. О, нет, что-то. Хотя не знаю, сейчас посмотрим. Ну, что-то легко идет. Что-то подрагивает, но что-то есть. Опять поди, наверное, это, как ее. Ну, клейка ночью не должна. Да? Это чебак, скорее всего. Наверное, чебачок. Слушай, что-то батарейки махом так сели вообще. Уже тоже эти плохо светят. Ты выключай периодически. Вон он сзади болтается. Ну, конечно, опять это. Утырочная, блин. Клейка, вы что ночью? По-настоящему. Ну, не говори. Костерчик горит здесь потихонечку. Ну, ночевочка на реке. Десять градусов сегодня на ночь передают. Без осадков, дождя нету. Трещит, искры летят, дрова сосновые. Вот такой вот костер. Вот таким образом выглядит утро следующего дня на рыбалке. Поклевок больше не было. Колокольчики ни разу не звенели. Не слышал я, по крайней мере. Вон там моя удочка находится. Несколько головешек нашли, притащили. Костерок поддерживаем. Сейчас чай буду пить. Оказывается, сахар забыл взять. Ну ладно, есть конфеты. Чай с черносливом.
Еще вот такой есть с персиком и маракуйя. Кисели есть, каша, но ничего, не охота. Возможно, попозже. Радио надоело, только что выключил. Да, сейчас хотел еще пойти умыться с бутылки. Вот вода еще осталась. Сейчас закипит чайник. Налью чаю, потом умываться пойду. Все как дома, только не дома. Градусник, кстати, вот у меня есть термометр, точнее. На данный момент плюс 14 градусов. А время у нас 9 часов утра. Сегодня понедельник, 5 сентября. Немножко пройдусь по берегу. День сегодня солнечный. Кстати, с завтрашнего дня начинаются дожди. Вон там лещара круги пускает, пойманный. Ну, товарищ молодец у меня, конечно. Поймал леща. Это очень здорово. Где-то примерно в 10:30 ночи. Вот он сидит, лещ. Удочки молчат. Молчат удочки. Вот так выглядит наш лагерь издалека. Костерок вон там дымит. Чайник закипел, чайник. Пока я тут хожу, видосы снимаю, у меня чайник выкипает. Ах ты! Обжегся. Отключаем срочно. Срочно отключаем. Вот так вот. Заметил там еще дрова. Сейчас пойду принесу. Вчера здесь по соседству с нами компания отдыхала на микроавтобусе. Там, в той стороне, человек, наверное, 8 или 9. Я еще думал, что они там за большой шатер такой поставили. Оказывается, это у них баня была. Они вчера купались еще даже. И вон, если можно видеть, в центре кадра большая куча камней наложена. Это баня у них была. Пошел по берегу прогуляться. Все равно клёва нету. Вот так вот отчетливо видно. За ночь вода еще на целый метр упала. На целый метр еще упала вода. Любопытно мне стало. Баня это ихняя. Решил сходить посмотреть. Вот здесь у них стояла эта большая палатка. Не лень же им было столько камней таскать. О, по колено высотой такая куча. Вот соорудили они баньку. Каких-то ниток накидали. Леска запутанная, что ли? А почему она разноцветная? Что-то непонятно. Трава надерганная. Какой-то шалаш соорудили, что ли? Может быть, для детей строили? Непонятно. Да, шалаш.
Вон там как у них. Все обустроено. Шалаш. Ладно, внутрь не полезу. И тапок лежит. Тапок потеряли. Потеряли тапок. Вот какие-то построечки. Веточки стоят. Что-то тут они строили непонятное. Какие-то домики. Сколько в детстве этих шалашей поперестроили. Сейчас даже уже и не вспомнишь. Очередная поклевка. Вот такой монстр попался мне. Вот такой монстр. Я что-то не понял, я то ли снял, то ли не снял. Поклевка очередная. Что, зацепилась? Вот такая рыбеха клюнула. Красивая, серебряная. Ножик маленько затупил все-таки. Консерву открывал вчера. Сейчас будем жарить колбаски. Пошаговая инструкция. Шампуров в гараже целая куча. И ни одного не взял. Берется веточка. Берется колбаска. Все это вместе соединяется. Так. О! Что я придумал? Что я придумал, а? Уму непостижимо. Смотрите, что творю. Это просто нереальный шашлык, фантастика. Во. Класс. Костерчик маленько развалился, что-то у меня. Вот так. Вот так это надо делать. Хоп. Так это надо делать.
Хорошо зажарился шашлычок из колбасок с помидорками. Вот это завтрак у меня сейчас получится. Вот тут уже у нас потеплело, плюс 21, только ветер не стихает. Плюс 21. Последние теплые деньки стоят. Бабье лето, сентябрь. 5 число сегодня. Плюс 21. Только соберусь снимать, сразу почему-то ветер начинает дуть. В общем, только что с костра снял шашлычок вот такой вот. Колбаска с помидорками. Маленько тут решил дополнить натюрморт. Луковица еще осталась, и огурец вчера не съели. Надо посолить. Вот так вот. Соли. С черным хлебушком. Сейчас еще кисель буду делать. Такой кисель у меня клюквенный с собой есть. Пакет каши еще. Пшеничная с мясом. Не знаю, что-то как-то каши неохота. Колокольчики молчат, поклевок пока нету. Короче, видимо, сегодня я без трофея останусь. Не знаю, крупного ничего не поймал. Мелочевки надергал. Ну и то хоть занятие. Вот так вот моя удочка стоит одиноко. Каши еще там маленько осталось, треть ведра для кормушки. Ну чё, как вам такой завтрак? Да на речке вот так. Красота. Пока фотосессию делал, все остыло. Костерок догорает. Кстати, забыл сказать. Лазил сейчас там в кустах в поисках дров. Вороненка видел. Он, видать, то ли раненый, то ли что. На земле сидит. Хотел заснять, не получилось. Он, пока за камерой бегал, спрятался там в ветке. Крупный, но почему-то не улетает. Мне показалось, что он раненый. Вот столько воды еще осталось от 5 литров. Почти полбутылки. Время 11:30. Не знаю даже, как назвать. Либо поздний завтрак, либо ранний обед.
кипит водичка. Ну чё, доставай. Пришло время трофей-то взвесить. Любопытно сколько. Килограммчик-то, наверное, точно вешает. Как ты? Лапать. Бери крючок, цепляй. Ты куда вот его зацепить? Опа. Ух ты. Кило 200. Правильно? Кило 200. Ничего себе. Показывает рыбу рыбакам, блядь. Молодец, блин. Ага, не хочет. Ой, так. Его наоборот, головой вниз надо. Кило 200. Нормально. Вон пацаны плавают. Ну а мои трофеи так себе. Мелочевка. Ну ладно, не каждый раз. О, одна еще живая рыбка. Остальные уже все всплыли брюшками. Несколько штук. Ладно, кошкам. Вот такая получилась рыбалка. Удочку сейчас буду сматывать. Костер еще надо затушить, прежде чем уезжать. И будем складывать вещи. В принципе, вещей немного. Вот уже удочку доставал. Собираться, домой ехать. Еще один трофей сидел на крючке. Знал бы, что она там сидит, на камеру бы вытащил бы. Короче, вот такой мелочевки мне сегодня судьба была наловить. Котиком. А чё котиком? Я, может, и сам пожарю, съем. Чё сразу котиком-то?